Там угловой, получается, подавали, я играл персонально с игроком, он, получается, выиграл борьбу, продлил его куда-то на дальнюю. Там на дальней тоже оторвался от нашего партнера игрок соперника, прострелил дальше. Ну, это как я помню по моменту. Мы не смогли выбить мяч. И человек на дальней штанге просто, я не знаю, прям в ту щель попал. Это надо, мне кажется, у него раз из десяти получится, а то и больше. Это... А зараз две поразки было и теперь два с половиною тижні Як вважаєш, найкраще, перерыва. Як важаешь це на краще, что будет така перерва, чи навпаки? Я не знаю. Понятно, что есть перерыв, значит, он есть. В этом перерыве нам надо работать над своими слабыми сторонами, анализировать две эти игры, где что нам не удавалось, надо отработать на тренировках, и что в следующих играх все удавалось, и мы выигрывали. Хто більше сподобався – Дніпро-1, за яким спостерігав з запасник, чи оболонь, проти якої грав? Ну, Дніпро-1 все-таки класом вище по ігрі, і вони грали проти нас десятерих, тому ну, їм легше, мені здається, було грати. І, звісно, по ігрі вони краще дивилися, ніж сьогодні оболонь. Ну, оболонь теж молодці, хороша команда, бой... бой... бойовіта. Ну, сьогодні одержали над нами перемогу. Та, в принципі, это поражение ничего не поменяло особо. Мы Ми... Все равно нам надо выходить каждую игру брать три очка. Ничего для нас не поменялось. Мы каждую игру должны играть на победу и добывать три очка. Пошла наложили, то есть как бы вот такой же момент можно сказать, как и с Днепром. И у нас получается с Днепром красное, а здесь ничего, даже не желтый, ну вообще не предупреждение. Ну также можно как бы, ну то я понимаю, что не специально, но ну, Гранкин тоже не специально, он ну, уходила от, от подката. И получается то же самое. Я лежу, ну, то человек наступает ну, сзади, также можно как бы и глаз ну, выбить и еще что-то. Ну, то есть, как бы тоже на рассмотрение арбитра. Просто когда, ну, если они уже как бы ну, назначают, то как бы в одном порядке ну, пускай работают. Они там захотел красную, дал здесь ну, вообще ничего страшного, как бы, ну, ну неправильно, ну, не знаю. То есть надо, чтобы они как-то по да. подходили к этим моментам. Две поразки. Есть что-то позитивное в этих матчах? Да что позитивное? Позитивное одно, что есть у нас игра, как бы, ну, единственное, что нету пока фарта. Ну, ничего. Главное играть, а фарт перейдет.